Сегодня я расскажу вам, как сделать камин для кукол. Надо вырезать, надо на листке картона вот так вот обвести, вот тут вот, такой. Тут тоже надо обвести и вырезать все. Потом надо обвести такие же штучки 4 раза. Потом все это склеить. Потом вырезать по этому же размеру вот такой вот квадратик. И тоже приклеить к этой части. Потом нужно нарисовать кирпичики. Потом мы сделаем вот такие вот, полосочки. И снизу тоже такая. Приклеим их. Потом я нарисовала огонь и раскрасила кирпичики. Это было как сделать камин для кукол.